Хочешь разделить пространство, но без ремонта и стен? Вот 5 нестандартных решений, которые делают интерьер гибким и стильным. Первое – это полупрозрачные перегородки. Рифленое стекло или стеклоблоки – приватность без темноты. Они пропускают свет, при этом добавляют глубины. Второе – это мобильные ширмы. Ширмы – это гибкость. Надоело – убрал, переехал – забрал с собой. Третье – это шторы от потолка до пола. Мягкие стены – это всегда уютно и удобно. Ощущение отеля прямо дома. Четвертое – это свет и потолки. Хочешь зонировать – меняй свет. Теплый над диваном, а холодный над столом. Все понятно. Пятое – это мебель как граница. Диван, барная стойка, стеллаж. Они не просто стоят, они как раз таки зонируют. Без перепланировки, но с характером. Какой способ зонирования выбрали бы вы? Пишите в комментариях.